То, что мы имеем прекрасную возможность в это тяжелое время обращаться к тебе. И я уверен в том, что ты нас слышишь. Ты сказал, где вас двое или трое, там и я последний. вас. И я благодарен Тебе, что ты не вернул от нас духу свою и не отвернул от нас Мы благодарны тебе, мы живы, и это уже много дострелить. Прошу да. тебя, Господи, Слушайте. благослови это служение, Благослови каждого, кто пришел на это место, чтобы оно было для славы твоей, для пользы нашей, для ободрения, для настроения Господу, чтобы мы понимали, что мы являемся тружниками огромной церкви, которая работу ведет здесь, на этой земле. И мы просим Господа Иисуса Христа, благослови нас. Аминь. И мы моим еднание и услугу. Господи, ми зібралися сюди, щоб прославити тебе, щоб подякувати тобі. І кожного з нас поставив на служіння. І ми виконуємо служіння. Допоможи, щоб ми ви реально виконували без лукавства. Господи, чтобы воля Твоя была... в Господи, на каждого нас. Больше, чем... местный, Божий, блестный, мы дети Твои, искупленные кровью Твоей, сродненные в одну семью, драгоценную кровью. Мы так благодарны Тебе за новую жизнь, которую Ты даровал нам. Мы так благодарны Тебе, что любовь Христова, она развивалась в сердца наши, и теперь изливается дальше, Господи. Мы любим людей, для, для этого мы благовествуем и говорим им о спасительной благодати через Иисуса Христа. Благослови и эту церковь. Благослови всех служителей. Помоги, чтобы этот отряд служителей пополнялся. Чтобы многие и многие, которые приходят в эту церковь, захотели служить людям, Господь, и распространять благую весть по всему этому району, по всему городу, как Ты заповедал нам. Мы просим Тебя силы Твоей, Духа Святого. Благослови, Господь Боже, наше общение Тебе. Слава и хвала Богу нашему. Аминь. Великий Царь, небо и земли, преклоняйся перед Твоим величием. Я радуюсь тебе, что ты когда-то нашел меня, Господь, дал вечную живую, вечную радость. Я благодарю тебя за кровь твою святую, славим тебя и величаем. Также прошу тебя, молю Господь, благослови Господь, все служения, благослови все инвестиционные служения, где чтобы прославиться как твое имя, чтобы все было от тебя, для тебя и во имя тебя. Укрепляй наши сердца, Господь, давай освещаться Твоим Словом, Господь. Очищай наши сердца, чтобы проповедовали Твою истину со Словом Божьей и правильно, во имя Иисуса Христа прошу. Аминь. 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 Слава тебе, великий Бог, также преклоняюсь перед тобой. Ты великий, славный, чудный. Мы исполним то, к чему ты каждого из нас призвал. Во имя Господа нашего Иисуса Христа. Аминь. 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 Отец, ты присутствуешь здесь, ты видишь в сердце каждого, и мы бесконечно благодарны, что ты нам оставил пример. Иисус, ты пришел сюда на эту землю, ты полностью посвятил себя во всех аспектах жизни. Ты выполнил ту миссию, которая была возложена отцов. Ты оставил нам пример. И мы, дети твои, мы хотим учиться, Отец у тебя полностью во всем, полагаться на тебя и выполнять волю Твою во всех аспектах, Благослови, Господи каждого искренне посвященного Тебе, быть настоящим служителем. Благослови, Господи, и ты видишь и знаешь, Господи, и новых служителей. Мы просим Тебя, Господи, пусть имя Твое прославится. Господи, очень хочется встретиться с Тобой и услышать эти слова. Владимир, радость, на Слава Тебе, Господь. Аминь. Аминь. И народ сказал аминь. Аминь. Я договорился. Слабый. Ну ничего. Это уже хорошо. Ну, давайте. Мы говорили Честно говоря, я уже не помню, когда мы последний раз именно собирались так с служителями. И вот э, что-то вылетело у меня от головы. Вот назад, вот год назад, да? Год назад. Перед резболом. Перед резболом. А, а, да. а и где я был? Все зафиксировано. Все зафиксировано. Все ну. так Все записаны, я понял. А, ну, это было в том году, это, да, это, это да, в том году. Да, том, да, том, да, том, да, да. Да. Золбок, да, да. да, хорошо, что мы собираемся, да, это есть у нас такая возможность еще раз как-то побыть вместе, да, пообщаться, э, узнать чуть-чуть больше друг о друге, потому что так обычно мы видимся, ну, так, ну в воскресенье, да, где-то с кем-то во время, может быть, каких-то подготовок к служению, вот, а так в основном в большинстве взрослые люди заняты своими какими-то домашними делами, там, вот, детьми, внуками, не знаю, кем, еще муж, жены мужьями, мужья, жены, в общем, да, как-то больше все, все по-домашнему. Вот. А когда церковь может собираться вместе, это прекрасно. Потому что сам Христос, а он когда э, со своими учениками был на земле, и вот это последнее время, когда он э, вот уже должен, должны были его взять э, перед тем как его э, перед тем как его схватили, да, э, самые первосвященнические э, стражи, да, стражи, а из, храмовая стража. Вот, вот, э, он проводил время со своими учениками, он им пытался вот это вот, когда читаешь Евангелие э, Адриана. Замечая, что э, там 17 глава и 16 глава, э, он как быстро-быстро пытается объяснить своим ученикам, вот, вот буквально вот он вот сейчас уходит, он отъезжает поезд, знаете, как вот человек куда-то уезжая, он пытается быстрее-быстрее донести что-то очень важное, передать своим ученикам. Вот. И в 17 главе э, мы читаем о, о молитве Иисуса, да? то есть там, где Иисус молится, это, ее еще называют как священническая молитва, да, и молитва первосвященника. Вот. И там есть очень хорошие слова, как раз они, мне кажется, подходят для нашего сегодняшнего такой встречи. 17 глава, 21 стих. Одни из слов, которыми молится Иисус к Отцу, он говорит так. «Да будут все едины, как ты, Отче, во мне, а я в тебе, а я в тебе так, и они да будут в нас едины, да уверует мир, что ты послал меня. Вы знаете, э, когда Павел пишет так, со всяким смирно, смиренно мудрением, кротостью и долготерпением, не сходя друг к другу любовью, стараясь сохранить единство духа в союзе мира. И вот единство это не всегда, э, скажем так, просто. Иногда но бывает очень трудно уступать, прощать, сносить слабости друг друга. И вы знаете, э, уступка это не всегда слабость, потому что уступить надо иметь внутреннюю очень сильную, большую, большой внутренний мир и там внутреннюю силу. Уступить, отойти в сторону. Э, это то, что показывает зрелого христианина умение уступить, уступить место, да? простить, понять, быть выше, именно опустившись в мир. Как всегда говорил Иисус, да? Первые будут ну, последними. А последние станут первыми. Вот такая арифметика у Иисуса Христа. И тут вот живый Бог, лежит нас Божий без зла, миром напомним нашим свистым, тем іще денег сіркою затяг, не забущай же нас не забушать, Ти наша радість наших життя.

Наташа. Якого сіля на мене нападає. А я сьогодні. Я дякую Ісусу Христу, Господу нашому, який дав мені сили, повизнав мене війну і призначив на служіння собі. Ми Кожен із нас призначений Господом на службі. І написано Собі", Тобі, тобто Ісусу Христу. Ми служимо Ісусу Христу. І як ми вже чули, я Слава Борисович на мене читав поначалу. Про що він читав? Помню. Єдинство. Да, про єдність. Про єдність. Да. Він читав про єдність. І тому. Ми до жив єдині. Я вам приведу приклад з вами. От е прошлу неділю я виходжу е з молитва дому, треба було мені відвозити людей. Ярослав Борисович говорить, у вас скарб карту Ну, Сказав би, да і ладно. Ні, хлопчиків організував, допомогли, замінили міска, доїхав додому в Ганкоруч. Потім другий е, е, приклад єдинства. Наша сестра е, одна, Галина Юхівівна, вона в віку і зосталася на старості літ без свого житла. Вона жила в пологах, е, переїхала до сестри, сестра померла. І вона сама жила у квартирі, а потім не змогла і жити в квартирі. І її оприділи в пансионат, там один, 12 тисяч платили за той пансионат. Я підняв питання на братські, що треба щось думати. Брат говорить, Юрій, Юрій говорить. А є такий брат, який в якого є, і можна запитати, ну, прийдуть. Ми запитали, верні, хотіли спочатку в госпіс. В госпісі не вийшов. Потім е, ми, е, запитали цього Олександра, який відповідальний. І ви знаєте, сестри підв'язалися. І в один день ми задзвонилися з цим Олександром, поїхали, подивилися, як там його дзвонить Галині Фімові. Вона согласна е переходить. І ми, поки доїхали на зелене, вона вже сторбами сиділа на кроваті, зібралася е е і привезли сюди. І Тут вона ще живе на, на карантинки, і слава Богу, сестри підключилися стали її провідувати чесніше, Стала, вона навіть один раз була на зібранні. Стала веселіше, я так думаю, що світ. Що я говорю, що це не по, похвалило, що єдність до бути. Ми повинні бачити навіть нужди друг друга. Хто нужді, який? Може, хто соромиться підійти, а ми бачимо, що комусь щось треба допомогти. Хай Господь допоможе нам, щоб ми могли бачити це. Викормувати служіння і слава Богу, сестра ще приглянута там, її провідують, група образувалася, і ще люди будуть їздити туди. І там є невіруючі люди, які ну, поступили туди, там близько 15 людей, їм так також слово злогодисти. І хай Господь допоможе нам, щоб ми могли бути єдними. скрізь, де Господь посилає нас і не відмовлятися від служіння. Я только в зимнее время. В летнее время я на выезде, поэтому... Э, да, ну, как решил на Я в этом году с Божьей помощью, с Божьей помощью своих братьев и сестер окончила евангельские курсы э, для дошкольников, для маленьких детей. Э, спасибо Господу, дал силы, выносливость, желание, окончила, получила сертификат и вот теперь буду с новыми знаниями, с новыми силами, Даночка, помогать тебе. Вот. И всем, кому проходила практику у нас в церкви, несколько, два урока преподала деткам вот, с Оксаночкой. И практику проходила тоже, ну, несколько уроков, надо было шесть уроков провести для того, чтобы получить сертификат. Все это я выполнила. И вот стою сейчас жива, здоровая слава Богу. Нет, а мне было очень вы, тяжело. Ну, и церквь, я из того, что я вообще недавно в церкви из Господа. а потом возраст, и как-то сложно говорить, сложно э крутятся мысли. Ну, сложно сказать, но я научусь. У а меня время еще очень много. Да. Да. Спасибо. Четверг, суббота Могу делать... Все. Это уникальная... Какая уникальная... Какая уникальная... Какая уникальная... Какая уникальная... Какая я пришел. Да, по никой. Не хотелось видеть, но он идти. Не хотелось, да. А кто спрашивал? Мы не хотели, нас пробить. А мы все тем более христиане знаем, как вы любим чисто. И заходим в СИЗО, с женщинами и маловедками имеем общение. Также проповедуем Слово Божье. Также Господь благословил особо служение уличного благодействия. Для меня э, я очень рад участвовать в этом служении, и э, я знаю, что в этом служении особо э, даже можно и не увидеть никогда плодов, знаете, когда на толпу говорят, что, и может, и не, ты никогда и не увидишь этого плода, но... Я знаю точно, что вот если взять все служения, и вот мы говорили за какие-то цели, за какие-то результаты, то я вижу результат, видимо, для меня, это э, он у меня внутри, знаете, когда Бог работает с моим сердцем. Он учит, учит меня по-настоящему любить людей, учит по-настоящему принимать людей, э, как Он это сделал, и, и Он продолжает со мной в этом работать. Благодарю Господа за все, что я могу